Welcome to videocopilot.net by Andrew Kramer. Добро пожаловать на videocopilot.net, сайт Эндрю Крэмера. Эту заставку прислал мне Саня Гарсия, он отлично над ней поработал, и я решил сделать ее вступлением к своему новому уроку. Давайте начнем. Сегодня мы будем создавать в After Effects прыгающую надпись. Вот как примерно это выглядит. Как вы можете здесь видеть, надпись прыгает вверх и вниз, и в итоге встает на место. Основная идея этого эффекта сфокусирована на тексте, который просто перегруппировывается. Для начала создаем новую композицию. Выставляем длительность на 5 секунд. Нажимаем ОК. С помощью текст Tool пишем видео Copilot. Вообще-то я хотел пойти в озвучивание, но мой голос изменился только к 20 годам, и было уже слишком поздно, поэтому я здесь. Но это тоже, в общем-то, неплохо. После того, как мы убедились, что надпись расположена ровно по центру, переключаем слой в 3D режим и активизируем функцию Position. Всем нам хорошо знаком эффект Wiggle. Подключаем его. С помощью щелчка клавишей Alt по секундомеру. И в появившейся графе добавляем Wiggle, скобка, 5,200, скобка. Таким образом, 5 раз в секунду будет двигаться 200 единиц. В нашем случае этот эффект был применен к оси X, Y, Z, то есть диапазон движения стал достаточно хаотичным. И это не совсем то, что нам нужно. Поэтому мы применим к каждой отдельной оси свой wiggle, но нам будет довольно трудно отредактировать конкретно эту заданную установку. Вот почему After Effects предлагает такую удобную вещь в меню Effect and Preset, как Separate X, Y, Z Position. Если вы немного поищете и найдете этот пункт, то вам останется только применить его к любому слою, и он автоматически добавит эффект Separate X, Y, Z. После чего в строке Position добавится подпункт с характеристиками расположения оси. Довольно простое описание, но достаточно длинное. Теперь, если мы отрегулируем оси X и Y, то вы увидите, что теперь можно контролировать каждую ось в отдельности. Для этого нужно щелкнуть клавишей Alt по секундомеру функции Position для оси Y и напечатать Wiggle, скобка 5,200, скобка. В результате этого надпись будет двигаться только вверх и вниз. Применим к ней функцию Motion Blur, и все выглядит совсем хорошо. Безусловно, функция Wiggle слегка ограничена, так как вы не можете сделать ее ключевым кадром, поэтому нужно установить Expansion Controller, чтобы оживить эту функцию. Для этого в том же слое выбираем эффект Expansion Controls, Slider Controls, и назовем его Amount, хотя название и не играет роли. Затем в строке Expression для оси Z над Wiggle, скобка 5,200, напечатаем Amount равно, и в меню слайдер выставляем 10, или любое другое количество, не принципиально. В строке Wiggle, скобка 5,200, скобка, меняем 200 на Amount. Это любое количество. В нашем случае 10. И пятерку меняем на 8. Таким образом, мы можем установить конкретное количество колебаний в секунду, но не стоит делать эти колебания ключевым кадром, так как это послужит причиной излишней прыгучести текста, а нам такой эффект ни к чему. Но вы можете это сделать. Для этого нужно будет установить другой слайдер Control. Нам же пока достаточно этого. Давайте посмотрим, что у нас получилось. Это колебание в 10 пикселей. Давайте резко увеличим количество, скажем, до 400. Как вы видите, движения достаточно бесконтрольные.
Чтобы справиться с этим, мы могли бы удвоить слой, удалить показатели expansion в обоих случаях. И в результате получилось бы, что один слой движется с огромной скоростью, а второй статичен. Но мы не будем этого делать. Вместо этого мы сделаем слой amount ключевым кадром. И с помощью меню слайдер выставляем таймер примерно на секунду и меняем показатели ключевого кадра на 0. Теперь с помощью нажатия клавиши U вы можете изменить длительность ключевого кадра слайдер и закрепить его при помощи нажатия клавиши F9. Давайте посмотрим, что получилось. Длинновато. Сделаем ролик чуть-чуть короче. В итоге мы получили дикие колебания, которые в конце концов сходят на нет. Мы можем изменить колебания элементарным увеличением количества, скажем, до 500. Или даже еще больше. Движение кажется безумным, но в конце концов фраза возвращается на место. Причиной этому служит количество колебаний, ключевой кадр, который сейчас равен нулю. То есть с 700 колебаний количество постепенно сходится к нулю. Отлично. Мы также можем оживить ось Z. Для этого в строке Expression для этой оси напечатаем wiggle, скобка 5,100. И благодаря этому надпись будет двигаться вперед и назад, примерно так. Теперь давайте создадим фон. У меня уже есть вот это изображение вспышки, созданное с применением No Lights Factory. Мы можем приобрести их продукцию в сети, практически где угодно, или купить у Walmart. Это отличный плагин, рекомендую его вам, но он стоит несколько сотен баксов. Он действительно очень впечатляет. Я создал вот это изображение, которое вы можете использовать в качестве фона. Установим его. И добавим эффект теней, эффект Perspective Drop Shadow. В меню Drop Shadow выставляем Distance и Softness на 3. И увеличиваем уровень Opacity. Далее удваиваем Drop Shadow при помощи меню Duplicate. И получаем два слоя Drop Shadow, расположенных друг над другом. Теперь увеличиваем Softness второго слоя, чтобы он выглядел лучше. Итак, у нас есть надпись, как бы летающая по экрану. И это статическое изображение, но мы можем анимировать его. Для этого создаем регулирующий слой и помещаем его над фоновым слоем. Далее выбираем эффект Color Correction, Curves. И добавляем изображению яркости. Затем с помощью нажатия клавиш T активизируем функцию Opacity, выставляем ее на 50%, а с помощью нажатия клавиш Alt активизируем функцию Expression, выставляем в ней Wiggle, скобка, 5,50, скобка. Таким образом, 5 раз в секунду будет двигаться 50 пикселей, и уровень Opacity будет повышаться и понижаться, примерно вот так. Еще один момент. Можно добавить колебаний слою Scale, но если сделать это сейчас, выставив в графе Expression Wiggle, скобка 5,20, скобка, то колебания не будут равномерными. Как вы видите, надпись то подскакивает, то растягивается, и цифры не совпадают. Мы можем вновь прибегнуть к Expression Slider, или же применить простую переменную. S равно wiggle, скобка, 5,20, скобка, квадратная скобка 0, квадратная скобка, и под ней выставить квадратная скобка S, запятая, S, квадратная скобка. Таким образом, колебания всегда останутся однородными, как мы того и хотели. И мы всегда можем изменить количество колебаний. И вот что получилось в итоге. Своего рода дикий микс. Помните, что все это можно применить и к статичному изображению, как, к примеру, в этом случае. Я применил это к оси X, поэтому изображение движется влево и вправо. Это отличный способ для того, чтобы добавить изображению немного безумства, не имея даже ключевого кадра, и при этом все-таки контролировать его.
Я только что вернулся из поездки в Мексику. Это было здорово. Хотя мне и хотелось бы чуть-чуть лучше говорить по-испански, так как есть подозрение, что я заплатил около $80 за коробку шоколадных конфет, но ничего не поделаешь. Надеюсь, этот урок будет для вас полезным. Еще раз спасибо Сане Гарсия за создание отличного звукового ролика, который вы слышали в самом начале. Также хочу напомнить вам про Designer Sound Effects. Мы добавили более 100 звуковых эффектов к уже имеющимся на диске 300 звуков. Пока этот диск еще нельзя заказать на сайте, но как только мы запишем к нему рекламный ролик и закончим последними приготовлениями, он появится в свободном доступе на сайте. Вы можете связываться с нами по электронной почте, если хотите, чтобы вас уведомили о выходе этого диска. Итак, меня зовут Эндрю Кремер, и это сайт videocopilot.net. Надеюсь, мой урок был полезен для вас. Всем пока!